Всем привет! Давайте нарисуем вместе. Поставьте лайки, если вам понравится видео, подпишитесь на канал. Рисуем вместе три сестры. Будем мы сегодня рисовать не знаю, давайте нарисуем Лондон, например. Давайте. Нарисуем-ка Лондон. Лондон рисуется не очень-то и легко, но и не очень-то просто. Я один раз уже нарисовала Лондон. Вот как у меня получилось на уроке. Тем более мне больше всего понравилась вот эта вот башенка. Давайте нарисуем ее. Будем рисовать. Башенку мы будем рисовать. Вот так. Делаем как бы... Ой, черный сломался. Ладно. Зарисовываем. Кстати, советую подписаться на Вики Шоу. Там такие классные видео, там всегда весело. Рисуем теперь высокую палочку. Ой, как-то не очень. Я не умею рисовать это. Ладно, давайте лучше что-нибудь попроще. Давайте, например, нарисуем... Если вы хотите нарисовать что-то, напишите в комментариях. А потом я посмотрю, и мы будем рисовать дальше с вами то, что вы написали в комментариях. Так, а сегодня, не знаю, давайте нарисуем... Придумала. Давайте для простоты мы нарисуем... Это что пахнет? Сейчас достать не могу его. Вот этого вот. Из Маврики мне моя подруга привезла вот такого вот утеночка какого-то. Тут, кстати, цепляется Мауринс. У них тут целых 4 цвета. Давайте рисовать его. Ой, прилип. Что это с ним? Если вы хотите, я сниму следующее видео с 3D ручкой. Кстати, скоро у меня день рождения, 22 февраля. Я хотела, чтобы мне пришла золотая кнопка на день рождения от вас именно. Ребята, давайте нарисуем эту вот утеночку. Давайте начинаем снизу. Здесь, пожалуйста, сделаем тоже бревно. Так вот. Здесь лапы этого чудовища. Реально жизнь он будет выглядеть лучше. Намного не спорю.
Вот такой вот хвостик. Вот. Пошло. Хотя не очень. Знаете, это и это. Крылышки здесь, например, вот. Это как бы он крылья поднимает. Тот, кто тоже не умеет рисовать, ставьте лайки. Чтобы я понимала, кто не умеет рисовать. Ну, в принципе, я так умею рисовать, но не вот такие картины точно. 1, 2, 3. Ну, 4. И тут что-то написано. Короче, рисовать мне не очень получается. У кого тоже. Напишите в комментариях. Не, я эту гадость больше рисовать не буду. Все, рисование покончено. На сегодня, естественно. Может быть, сегодня я выложу видео с 3D ручкой. Ладно, я тебя удалю.